Keep your spine straight. Пожалуйста, выпрямите позвоночник и молитвенно сложите ладони. Давайте помолимся. I think we have also little cultural dance here. И также у нас будет небольшая культурная танцевальная. Damodari, yesterday she was playing flute. Вчера была игра на флейте. She will also perform today some kind of dance. А сегодня и What time? исполнит нам танец. Now or 20 minutes past 2. no. What time she will dance? Она сейчас готова танцевать? At the end. The end. So 3:30. Madam, 3 to 3:20. Ну, тогда в 3:20. So fold your palm, keep your spine straight. Repeat after me. Пожалуйста, сложите молитвенную ладонь и Different повторите. yoga. Yoga means Это connection. совершенно йога означает связь. So now we have to pray to connect with the spiritual abode. И поэтому мы должны сейчас молиться о связи с духовной обителью. Om Agyanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam jena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya. Krishna Prasthaya Bhutale. Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Namine Sri Varshabhanavi Devi Daitayo Kripabdhaye Krishna Sambandha Vijnana Daine Prabhave Namaha. Madhurya Jala Premadho Sri Rupanuga Bhakti Da Sri Gauro Karuna Shakti Vigrahaya Namastute Namaste Gauravani Srimurtaye Dinatarine Rupanugo Viruddho Apasiddhanta Dhanta Harine Namo Gaura Kishoraya Shakshad Vairagya Murtaye Vipralambha Rasambodhi
प्रलम्बो रक्षांगो हे पादं भुजयते नमः पादं पूजयते नमः नमो भक्ति विनोदाय सच्चिदानंद नामिने गौरशक्ति स्वरूपाय रूपानुगवरायते गौराविर्भाव भूमिष्ठं निर्दिष्टा सज्जना प्रियः वैष्णव सर्वो भूमो श्रीजगन्नाथायते नमः वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतीशे नमः नमस्ते तु हलग्राम नमस्ते मुसलाउधो नमस्ते रेवतिकान्त नमस्ते भक्तवत्सल नमस्ते बोलिनां श्रेष्ठ नमस्ते धरणीधर प्रलम्बारे नमस्ते तु त्राहि मां कृष्ण पूर्वज हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये
Pranamami Haripriye. Makheshwari Kriyeshwari Maheshwari Kriyeshwari Sadheshwari Sureshwari Sadheshwari Sureshwari Triveda Bharatishwari Triveda Bharatishwari Pramana Shasaneshwari Pramana Shasaneshwari Rameshwari Khameshwari Rameshwari Rameshwari Pramado Kanoneshwari Pramado Kanoneshwari Brajeshwari Brajadhipe Brajeshwari Brajadhipe Sri Radhike Namostute Sri Radhike Namostute Vrindavai Tulasi Devai Vrindavai Tulasi Devai Priyai Keshavasya Cha Priyai Keshavasya Cha Shri Vishnu Bhakti Pade Devi Shri Vishnu Bhakti Pade Devi Satyavatai Namo Namaha Satyavatai Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama Rama Hare Hare. So I have a question for you now. Так, у меня есть ко всем вам вопрос. We have different idea from our present society that Christian Dharma, Hindu Dharma, Buddha Dharma, the different actual procedure of practicing. Итак, в современном мире существует множество религиозных практик, Religious practice. религиозных практик, так называемая индийская дхарма, христианская, буддийская дхарма и так далее. So I have a question for you and all that. И у меня есть вопрос ко всем вам. What is your understanding about dharma? Каково ваше понимание, что есть дхарма? I mean, what is
the definition of dharma. Каково, иными словами, определение слова дхарма? Very much like the definition of the eternal religion of soul. Eternal? Eternal religion of soul. I think that's what the translation was. Eternal religion. What is the meaning of Вот religion? определение Шримати ссылается Бхактивинода Тхакура, определение как вечная религия души. Что такое вечное? Вечная природа души. Anybody has any idea about that? У кого-то есть еще какие-то мнения на этот счет? Actually, the eternal nature of the soul is love to Godhead and realization that God all embracing, everything movable and immovable. Yes, both of them. Да. What is it? Что? It's also accomplishment of your own duty, prescribed duty. Service. Actually, Srimati, Yashoda, and Шримати Яшода и both are right. Actually, вы правы. what is the actually nature of our soul? Но в чем состоит природа нашей души? We can say that tendency of our ultimate tendency. В чем состоит наше конечное стремление? Our ultimate nature, if you say our ultimate nature, that what I explained yesterday, И как я уже говорил, что наше we want to be in love, изначальное we стремление want to be eternally blissful. это желание быть в любви и вечном блаженстве. Then, what I explained yesterday, И также я the объяснял, same thing, if you want to get that, then you have to be with the source of bliss, source of love, which is God. И также я объяснял вчера, что чтобы достичь этого, вы должны быть с источником любви, с Господом. So, how to reach that source of bliss and source of love? И как же достичь того источника блаженства и любви? For this period of time, that is our thought. Вот это должно быть важным для нас в этот период. Through chanting the holy name. Yeah, Да. So listen. So therefore you can see that do you know the Monok Shiksha? Вы знаете текст Монах Шикши? Who wrote the Monok Shiksha? Кто написал Монах Шикши? Raghunath Das Goswami. Рагунат. So who is Raghunath Das Goswami? Кем был Рагунат Дас Госвами? Huh? Праёджаначарья. Why he is Prajanacharya? Почему его почитают как Prajanacharya means Праёджаначарья? the ultimate need. Праёджана означает наше конечное устремление, потребность. So why we describe about him, he is actually Prajanacharya. Почему мы так или иначе называем его Праёджаначарьей? What is your prayer? What is your ultimate destination? И в чем заключается ваше конечное Not стремление? only all living being destination one. Where? То есть каково конечное предназначение всех? Что является конечным местом предназначения? То есть Designation. в чем конечная природа If you определения? look our ultimate destination, designation, actually we can say
reach the lotus feet of God, Krishna. И мы можем сказать, что наше конечное предназначение состоит в том, чтобы достичь лотосных стоп Кришны. So Raghunath Das Goswami in spiritual world is serving that things. In spiritual abode, Raghunath Das Goswami, actually his name is Rati Manjari. И в духовном мире имя Рагунатхи Госвами это Рати Манджари. So he is serving Pada, his service is Pada Seva. И он как раз непосредственно занят служением лотосным стопам Господа Пада Севы. There is a song named Pada Sevana Dashare. Есть такая песня Пада Севана Дасяре. So our ultimate designation, ultimate designation is this lotus feet of Lord. Таким образом, наше конечное предназначение состоит в достижении лотосных стоп Господа. Raghunath Das Goswami is a Prayojanacharya. И вот почему Рагунатха Даса Госвами именует Праёджаначарьей. But his spiritual identity is Rati Manjari. Потому что его духовный сокровенный образ это Рати Манджари. To serve the lotus feet of Lord. И в этом облике он исполняет служение лотосным стопам Господа. So anyway, so that Raghunath Das Goswami, he wrote Manas Siksha. И вот Рагунат Дас Госвами как раз и является автором Манас Шикши. Manas Siksha's second text. И второй текст из Манас Шикши. Second text, what is? Вы знаете этот текст? Помните? Madhumati? Мадхумати. Ничего не слышно. Громче, громче. Оставить привязанность с Лакшми Нарай? Да, As far as I heard, she's very weak, that Raghunath Das Goswami says he should abandon his attachment to Lakshmi. No, actually, I'm asking the second Siksha. Manas Siksha, second text. Нет, я имею в виду немножко другой, второй текст. Anybody can say? Может быть, кто-то помнит? Нет? I think I explained before. Мне кажется, я раньше уже ссылался на это. No? Okay. So, na dharmam Shruti gana niraktam kila kuru. Na dharma. Shruti means Veda. Whatever Veda says, this is dharma, this is not dharma. Все, что говорится, определяется Веда как дхарма и адхарма. Like as a son, as a child, we have to take care of our parents. That is a dharma. Как, например, That Veda says. Веды предписывают детям заботиться о своих родителях. And we should not steal. А также мы не должны воровать. We should not cheat people. Мы не должны обманывать людей. That Veda says. This is adharma. Это предписывают Веды. Now Raghunath Das Goswami says, don't follow both. Но Рагунат Дас Госвами говорит, не следуйте ни тому, ни другому. Na dharma, na adharma. Ни дхарме, ни адхарме. Shruti gana niriktam kila kuru. What Shruti says, don't follow. Говорит, то, что предписывает Шрути, не следуйте этому. Do you believe it? Вы верите в это? What type of things are you? What type of instruction? Что же это за наставление такое? Of our Prayojanacharya, ultimate Acharya. Нашего Праёджана Ачарьи, нашей конечной цели. Do you accept it? Вы принимаете? Don't follow Shruti Veda. Не следуйте ни Шрути, ни Ведам.
But he says, Но в то же время just to look Manosiksha, then you can see откройте монах Шикшу и that they посмотрите explain этот текст. clearly, don't follow both. Он очень ясно говорит, What do you follow? не следуйте ни тому, ни другому. Но чему же следует? What is dharma? Dharma to search our eternal, our soul nature, То есть в чем ultimate nature of soul. состоит дхарма? В поиске нашей истинной духовной природы. Nature of soul, ultimate nature of soul is searching eternally blissful. И вечная духовная природа состоит в поиске вечного блаженства. The embodiment of that nature Или that is Radha Krishna. олицетворением этого блаженной духовной природы является Радха и Кришна. Therefore, next line he says, И в следующей строке потом говорит: Braje Radha Krishna prachuro paricharcha shivanimata. Braje Radha Krishna. In Vrindavan, во Вриндаване service. служение. Whose service? Radha Krishna. So Служение Prachuro кому? Радхе и Кришне. means many paricharja means service. Many Там service. говорится о том, что там множество Do служений, it there. совершая их там. How come? Но каким образом? We are in Russia, Мы сейчас находимся в России, Moscow. в Москве. How is it possible to go to Vrindavan and serve Radha Krishna over there? Как же мы можем отправиться во Вриндаван и служить там Радхе и Кришне? And in reality also, if you go there, they will not allow you to serve. Даже если вы сейчас отправитесь туда, вам не позволят совершать там служение. How we are able to do it? Но как же это делать? The mind was said. В уме. Braja Radha Krishna Shiva Manase Koribe. In mind we should serve Radha Krishna. В уме мы должны служить Вриндаван. во Вриндаване. How? What is the mood to serve Radha Каким Krishna? образом, каково настроение служения Радхи и Кришне? What will be our mood to serve Radha Krishna? Каково должно быть настроение служения Радхи и Кришне? Fully, actually with full love, Полностью исполненными любви. full of love. Полностью исполненными любви. No any duty, should not serve like as a duty. Мы не должны служить просто из чувства долга Out of some expectation или ожидая чего-либо, or because of motivation. или движимы какими-то мотивами. No duty, no fear, То есть не должно быть ни no чувства motivation will take place. долга, ни страха, Only love. никакой мотивации, только любовь. That is the instruction of Raghunath Das. Таково наставление Шилы Рагхунатхи Даса. That serve, how you can see that how they are in Krishna's period, how the Brajagopis used to serve. Каким же образом? Это было продемонстрировано пастушками Вриндавана в Раджагопи, как служили они. They are not thinking about any rules or regulations. Они не думали о никаких правилах и предписаниях. Love is that like that. Love, when love is there, Потому что когда есть любовь, then there is no rules or regulations. тогда нет никаких правил, предписаний, ограничений. Only one rule. Есть только Please object of love. одно правило – удовлетворить объект своей любви. But Vrindavan service is too high for everyone. Но служение во Вриндаване очень высоко для всех. How to be in Vrindavan? Но как достичь Вриндавана? Just very easy, you can say just buy a ticket, Можно сказать, очень легко, go to просто Delhi, надо приобрести then билет, take a taxi прилететь в Дели, and go to Vrindavan. заказать такси и на нем отправиться во If you Вриндаван. have no money for taxi, take a train, Но go если to уж Vrindavan. нет денег на такси, можно и на поезде туда доехать. Very easy, huh? Очень легко, не But правда ли? not like that. Но на самом деле это не так.
If you really want to get qualification to be in Vrindavan, Если вы хотите по-настоящему обрести квалификацию быть then you have to follow the footsteps of our previous teacher. во Вриндаване, вы должны следовать всем ступеням, предписанным нашими Our previous учителями. teacher Narottam Thakur, Bhaktivinoda Thakur, Таким как how they explain. Нароттам Дас Тхакур или же Бхактивинод Тхакур, следуя их объяснениям. If you serve Krishna, then you have to serve Radha. Говорят, что если вы хотите служить Кришне, вы также должны служить и Радхе. Then you have to be servant of Radharani. Вы в первую очередь должны быть слугами Шримати Радхарани. So how? Каким образом? Gauro brojo bone bhetna heribo hoibo borojo vashi dhamer saro spuribe noyane hoibo radharo dashi. Gauro brojo bone. Gaurav means Navadvip Dham. Gaurav означает Навадвип Дхама. Don't think Navadvip means like a Navadvip Dham railway station. То есть не думайте, что Навадвип Дхам это просто Navadvip means железнодорожная станция Навадвипа. 9 islands. Навадвип означает 9 островов. You know the 9 islands. Знаете, 9 островов. Antardvip, Нартадвип. where Lord Brahma meditate. Где пребывает в медитации Господь Брахма. When Brahma commits offense, Когда Брахма совершил оскорбление, and when he felt it, и когда он почувствовал это, from inside he felt он внутри that понял, he should do some atonement что ему следует как-то очиститься, искупить свой грех, in order to perform the atonement. чтобы He came исполнить это искупление. this place where Chaitanya Mahaprabhu appeared. Он отправился в это место, где впоследствии явился Чайтанья Махапрабху. Anta means internal. Antadip, it means island. Анта означает внутренний. Internally, Brahma felt То есть это he указывает made mistake, на то, therefore что he needed Брахма внутренне atonement. почувствовал, что он совершил ошибку, грех, и что ему необходимо искупление. Therefore this name is Antadip. Вот почему этот остров называется Then Анта. Simantadip. Затем следует Симанта-двип. Simanta means this place name is Simanta. Симанта это вот это место And здесь. woman, this place Simanta. Вот здесь. So Lord Shiva's eternal consort, Parvati Devi, Вечная супруга Господа Шивы Парвати Деви. she was greedy to see the magnanimity of Lord. Она хотела увидеть милосердие Господа. So Lord Shiva explained her, И Господь Шива объяснил ей, if you want to see the magnanimity of Lord, если ты then you хочешь have to be in that place, увидеть милосердие Господа, ты должна быть в этом месте, Navadvip, в Навадвипе, Gauravandala. Гаураманда. So she came, И она пришла туда, and then she saw the Lord with golden complexion. и она увидела Господа в золотом обличии, золотого That time out цвета. of bliss, she took the dust of that place and put on her this top of her forehead. И forehead. пребывая в экстазе, она взяла эту пыль Господа и поместила себе в это место на лбу. This is called Shimanta. И это место называется Симанта. The Gadrum Dev. Затем Годрумдвип. On the Gadrum Dev, Go means cow. Го означает корова. Drum means tree. Друм означает дерево. Under a tree there is a cow. Под деревом находится корова. Who came over there? Итак, кто пришел? Indra. Индра. Indra, where he came. Indra means, do you know Indra? Indra means Вы знаете, кто такой Индра? king of heaven. Индра это царь небес, повелитель. He also made mistake.
Он также совершил commit оскорбление. offense towards Lord Krishna. Он совершил оскорбление Господа Кришны. Do you know what he made mistake? Вы знаете, какую ошибку он совершил? I think all of you know, huh? Я думаю, вы слышали об этом. That Krishna is a cowherd boy. How he become a god? Он подумал, And Кришна это просто пастушок, как он может быть Богом? and he listened, and that Krishna's instruction, Nanda Maharaj, his father, listened. И он услышал, как Кришна наставлял своего отца, Нанду Махараджа. And he stopped my worship. И он в результате этого было прекращено поклонение Господу Индре. Because Nanda Maharaj used to worship Govardhan, Nanda Maharaj. Потому что Нанда Махарадж ранее совершал поклонение холму Говардхан. Everybody, but actually Nanda Maharaj purpose to worship Govardhan only one. If Nanda Maharaj purpose to worship Indra only one object. Indra can give us nice rain. By the rain they can have nice grasses, and then the cow can eat proper Итак, grasses. вся цель поклонения Нанды Махараджа Господу Индре заключалась в том, что Индра, удовлетворенный этим поклонением, давал обильные дожди, которые впоследствии давали обильные всходы травы, и таким образом коровы насыщались этой травой и давали хорошее удой молока. But Krishna, a small boy, he says, Father, don't do that. Instead of worshipping Indra, it is better to worship Govardhan. Кришна, маленький мальчик, он сказал своему отцу Нанде Махараджу: послушай, зачем поклоняться Индре? Лучше поклоняйся этому холму Говардхане. He stopped, when Indra became angry. И он прекратил это поклонение, и это возмутило Индру. Это привело в чувство гнева. And then he appeared with so much rain. И тогда он наслал великое множество проливных дождей. The Lord engaged Agastya Rishi to drink all the water. Но Господь сделал так, что Агастья Риши выпил всю эту воду. There was no flood. И таким образом не случилось никакого наводнения. Rain and storm, so much. Несмотря на все эти бури и дожди, Everyone, all the Vrindavan residents felt fear. все жители Вриндавана погрузились в страх и отчаяние. Then Krishna, he lifted up this Govardhan hill Тогда Кришна поднял своим мизинцем and he kept left весь hand, этот холм Говардхана small и finger, удерживал его the whole 7 days the Govardhan на entered. мизинце своей левой руки в течение 7 дней. В течение Hey, всех what этих happened? What happened? проливных дождей. Киртан. It's true. Пока не знаю. So, in this way, И таким образом he angry. он разгневался. And then he realized nothing happened, everybody alive, И who затем lift up this hill, он пришел в изумление, что же происходит. Все по-прежнему остались живы, никто не пострадал. 7-year-old И Krishna. он увидел, кто держал этот холм. Then he realized he made Семилетний mistake. Кришна. He И really потом он wrong. понял. Но, похоже, я серьезно ошибся, что на самом деле этот мальчик Господь. So that time in order to do atonement, И затем, чтобы искупить he came свое оскорбление, with his Surabhi Gavi, means with his cow. он пришел туда со своей His коровой, cow milk is very, very sweet. которая вкус молока, который был необычайно сладостен. That Surabhi cow, he brought it. С коровой But Сурабхи. this place named Godrum. Вот почему это место называется Perform. Годрун, то есть корова под деревом. He do meditate. He actually do some atonement, and he was eagerness to see the Lord magnanimity and also golden complexion. И таким образом Господь Индра совершал там свое искупление, а с другой стороны он необычайно желал увидеть
самое милостивое воплощение Господа That Золотого place Пути. is symbol of Sankirtan. Таким образом, это место символизирует Anyway, in this way, Санкиртану, nine послание. island, it's called Navadvip. Таким образом, все эти 9 островов совокупности называются So, Sri Навадвипы. Gaura Mandala Bhumi, Шри Гаурамандала Бхуми. Sri Gaura Bono Majhe Bhed Na Heribo. So, this is Gaura Bono. Gaura means Navadvip Dham. Гаура означает Bono means Навадвип. Vrindavan Dham. Затем Вриндаван. We should not discriminate. Нам не следует проводить различия между ними. Bhed Na Heribo. Then, Hoibo Borojo Vashi. Then we become qualified to be in Vrindavan. Лишь тогда мы сможем получить квалификацию пребывать во Вриндаване. If slightest manner we have understanding that Navadvip is inferior Если же мы хоть немного будем Vrindavan is superior. заблуждаться насчет того, что думая, что Навадвипа менее важна, нежели Вриндавана, Like many превосходит. devotees asking me, why you are in Navadvip, in Mayapur at Kat? Как меня кто-то спросил, почему вы проводили месяц Картика в Навадвипе? Then I say I'm unqualified to be in Vrindavan. И тогда я ответил, я просто не квалифицирован быть еще во Вриндаване. So anyway, so that Gaura Bono Maje Bhed Na Heribo. Hoiva Borojo Vashi. Then we are qualified to be in Vrindavan. То есть, лишь когда мы не видим различия, мы квалифицированы быть во Вриндаване. Then Dhamer Sarup Spurive Noyane Hoivo Radhara Dasi. Then we can see the eternal service, how eternal pastime, how Radha Krishna manifested, how all the Лишь тогда мы увидим вечные игры, которые проиграет Радха и Кришна. all the associate Gopis, how they perform the service, we can see that. И каким образом их вечное служение, их вечные спутники совершают свое служение. This is called Dhamer Sarup. Sarup means own form. И это называется Дхамян Сваруб, вечная форма. So that we can see. Вот At это, that time, when we have no discrimination between Navadvip and и Vrindavan. мы сможем созерцать все это лишь когда мы не будем видеть различия между Навадвипой и Вриндаваном. So, the Raghunath Das Goswami's instruction, if you follow, Поэтому, если мы следуем наставлениям Рахунатха Says, Даса Госвами говорит, Praje Radha Krishna Seva, Prachura Seva, Paricharcha. Praje Radha Krishna Prachura Paricharcha Seva Miho Tanu. With your present form, you have to service. он сказал, где мы With the говорим, mood of Brajagopis, serve Radha Krishna. он говорит о том, что пребывая в этом теле, вы все равно должны стараться совершать служение Радхи и Кришне в настроении Враджагопи. Don't follow what Veda says. И не следуйте тому, что предписывают Веды. What Veda says, this is dharma, this is not dharma. Both don't follow. Неважно, что предписывают Веды, что определяют Веды как дхарму или адхарму, как религиозные или противоречащие религии, не следуйте ни тому, ни другому. So in order to serve Radha Krishna, we know we can chant Hare Krishna Mahamantra, then we can have qualification to serve Radha Krishna. И просто воспевая Харе Кришна Махамантру, мы можем обрести квалификацию для служения Радхи и Кришне во Вриндаване. So we can buy a chanting bead from market. Мы можем купить четки на рынке. We can buy some tilak
from Мы можем market, купить килограмм, naked wheat from market, и также купить and we can start to chant, then we себе can be qualified. кантимал и можем думать, что мы квалифицированы. Is it right? Вы согласны с этим? Therefore, it is not right. Therefore, next line he Нет, это explained. не так. Поэтому следующая строка говорит, We have to keep in our mind should be set up in this way. Sachi shunu nandishara pati sutatte guruvara Sachi Nandan and Nanda Nandan. Sachi means Mother Sachi. здесь говорится о матери Nanda means Шачи. son. Ее сын, Нандан означает Son of Sachi сын Шачи and son of Nanda Maharaj. и сын Нанды Махараджа. Both are not different. Они не отличны друг от друга. And Poti Sutatte Guru Varam, and Guru, spiritual master, you have to accept and think Мы должны принять. he is also very dear to Nanda and Mahaprabhu, very dear to Nanda Nanda and Sachinanda. И мы должны также принять гуру как очень дорогого слугу Шачинандана и Нанданандана, Very dear, they are non-different. который очень дорогой, не отличный. The spiritual master is non-different from Chaitanya Mahaprabhu Не and отличный Krishna. от Чайтаньи Махапрабху и Кришны. There is explanation. Есть также объяснение. Vishwanath Chakravarti Вишванат Чакраварти падает. he wrote Guruvashtakam. Он является автором Гурваштаки. Who wrote Guruvashtakam? Кто написал Гурваштаку? Вишванат Vishwanath Chakravarti. So what he wrote there? И что он написал? Shakshad, Madhumati said, Мадхумати, можете процитировать? Shakshad Haritena Gromche. Ne? Громче. Shakshad Haritena Samasta Sastrai Riktas Tatha Bhavate Eva Sadvi Kintu Prabhurja Priya Eva Tachya Vande Gurasya Charanarvindam. Shakshad Hari means non-different from Hari. He Сакшат himself Хари означает не отличный от Хари. who describe it, samasta sastroi, all scriptures. Как это описывают все писания Самаста Шастра. All scripture describe he is Sakshat Hari. Итак, все писания восхваляют его как No difference. Сакшат Хари, как не отличного от Господа Хари. Then next line he explained. И в следующей строке он объясняет, что Kintu Prabhurja Priya Eva Tasya. How much he has godliness. Kintu Prabhurja, Prabhu means Lord, Priya means dear. How much he is dear to Lord, that much he has godliness. там говорится, что насколько он дорог Господу, настолько в нем проявлена эта божественность. Although there is explanation, he is non-different from Lord, but we can see so many differences. Итак, несмотря на то, что здесь говорится, что он не отличен от Господа, мы можем видеть также множество различий. Apparent look, you can see Krishna never become old. Например, мы совершенно очевидно понимаем, что Кришна никогда не стареет, Guru become old. но Гуру стареет. Krishna never has mustard and beard, but Guru has mustard beard. У Кришны не вырастает ни So усы, different ни борода, но у Гуру они могут But вырасти. which sense they are non-different? Но в каком же смысле они не отличны друг от друга? Krishna's mercy will come down to us through spiritual mercy. Это понимание состоит в том, что милость Кришны не сходит на нас через Гуру. In that sense, there is no difference. В этом смысле они не отличны. Others, everywhere difference. Во всех остальных случаях есть How определенное much is различие. godly, how much he is dear to Lord, that much he has godliness. То есть лишь настолько, насколько он дорог Господу, настолько в нем
проявляется божественность. Therefore, next line he explained, И поэтому в следующей строке он также объясняет explained very nicely. очень замечательно. Mukunda prashthattes maro. Mukunda means Krishna. Мукунда указывает на Prashtha means dear. Прештха означает дорогой. We have to keep in our mind whenever we are chanting, whenever we are practicing, we have to always keep in our mind that Krishna, spiritual master is very dear to Krishna. Итак, каждый раз, когда мы практикуем и воспеваем, мы должны пометовать о том, что духовный учитель очень дорог Шри Кришне. So Shastra says, Scripture say Guru and Krishna are not different. So remove Krishna, put Guru there, it will not work. А поэтому, если вы просто уберете Кришну и оставите только Гуру, это не сработает. It will not work. Это не будет работать. Work only that time when you keep such mentality. Нет, только лишь тогда, когда вы понимаете, что Гуру это тот, кто дорог Кришне. Sachi Shinu Nandishara Patishutatte Guru Varam Mukunda Prashthatte Smaro. Mukunda Prashtha, dear to Krishna. Мукунда Прештха означает And очень non-different дорогой Кришне. from Chaitanya Mahaprabhu Krishna. И Кришне, который не отличен от Чайтаньи Махапрабху. Paramajasham Nanumanaha. So in this way, if we chant Hare Krishna Вот если вот Mahamantra, таким образом мы воспеваем Харе Кришна Махамантру, only that time we can have, what time now? 12 minutes past 3. 3 or 3. 2? 3. Okay, Это so сколько времени сейчас? 12 минут. 3:13. 3:13. Yeah, 3. 3, huh? Yeah. I said that 2, okay. Yeah, it's like So, look, we don't have time because there is also dance, there's also prashadam. prasada, Баджан. bhajan, but it's late. Уже поздно. So, do you understand how we can establish dharma? Итак, Physically, вы теперь in this понимаете, iron age, dharma is что является дхармой, этот железный Kaliji век. ka dharma hai naam sankirtan. Это железный век Кали, это воспевание святого имени, Нама Санкиртана. Dharma means, what I explained, the dharma means to establish love, Дхарма заключается в том, чтобы установить любовь, become eternally blissful. и достичь вечного блаженства. Eternally blissful. So in order to eternally blissful, you have to be with Lord. И чтобы достичь высшего блаженства, вечного блаженства, вы должны быть с Господом. In this age, right now, И в этот век, if you want to be with Lord, если вы хотите быть с Radha Господом, Krishna, Радхой и Кришной, we have to chant their name. мы должны воспевать их имена. That's it. И все. This is dharma. В этом состоит дхарма. How to chant? Already I explained. А в руках можно воспевать, я уже объяснил ранее. Procedure for chanting. Я объяснил весь этот процесс, процедуру воспевания. We can establish dharma. И таким образом мы можем утвердить дхарму, That is утвердиться dharma. We дхарму have to be eternally blissful, и достичь вечного eternally peaceful, блаженства и вечного умиротворения, eternally in love, вечной любви. eternally become happy. И мы можем вечно быть счастливы. So, think about it. Подумайте об этом. This instruction coming from the Acharya, means that teacher in our lineage, Это наставление which исходит ultimate need. от учителя нашего конечного устремления, конечной потребности. Mana means mind. Мана означает Siksha means teaching. шикша означает We have получить. to teach our mind in this way. То есть мы должны Манас. наставлять свой ум таким образом. Huh? When mind will go here and there, because mind nature to jump here and there.
понятно, что природа ума беспокойна, он мечется тут там, то здесь. If I tell you to sit here 10 minutes silently Если я вас попрошу хотя бы 10 минут спокойно and keep посидеть your здесь, mind молча, completely focused towards Radha Krishna, и полностью сосредоточить свой ум на Радхе Кришне. I think in 10 minutes you can go 100 times to Vrindavan, Calcutta, Moscow, За 10 минут вы уже 100 раз побываете во Вриндаване, в Москве. the mind will not focus. Но ваш ум так и не The сосредоточен. mind nature to jump here and there. Ум, он такой, что он мечется туда, то сюда, такова его природа. When mind can control, then mind control means mind will stable towards Radha Krishna, the lotus feet. Лишь когда вы возобладаете над своим умом, означает, что вы сосредоточите его на лотосных стопах Радхи и Кришны. That time, we become completely qualified. Лишь тогда мы станем всецело достойны, квалифицированы. Mind, ego, Ум, эго, intelligence. разум. Mind is riding our chariot. Ум, Body like a chariot. ум ведет нашу колесницу. Наше тело All the подобно organ like a колеснице. horse. Органы чувств подобны запряженным лошадям. You know, body, scalp, is like a chariot. Таким образом, тело это как Flesh, колесница, like decoration of chariot. это как скелет, наше тело, это наша плоть, это как украшение этой колесницы. All the organ, the horse, А органы intelligence, the reign of the horse. и разум это поводья, And mind is riding the chariot. и ум управляет этой колесницей. Your mind wants to go Moscow center, you can go Moscow. Если ум хочет в центр Москвы, отправляйтесь в центр Москвы. If your mind wants to go to Vrindavan, Shivakunj, you can go. Если ум хочет во Вриндаван, в Савакуншу, отправляйтесь туда. But you want to go Vrindavan, Shivakunj, but mind all jumping here and there. Why? Because mind, intelligence, ego always are moving with us. И да, порой мы хотим вроде бы отправиться во Вриндаван, Савакунш, но это не получается, потому что ум, разум и эго, они постоянно пребывают с нами. Different life, 8 million, more И than 8 они million. постоянно сопровождают нас в течение 8 Different миллионов, pieces when we have 8 миллионов 400 тысяч mind формат always moving жизни. with us. И они наполнены всеми этими впечатлениями от этих жизней, желаний. So when we have animal Поэтому, когда мы были животными, nature should be there. то мы And унаследовали mind is это. there. Same mind coming to us with the human form. И тот же ум сопровождает нас от животных форм более высшей I can человеческой. give a small example. Я могу привести очень маленький, Story. скорее, историю. You know goat. You know goat? You know goat? Goat. Вот я. Do you know goat? Я. To explain. Ну, вы знаете, козел. Do you know goat? Вы знаете, да? What is the nature of the goat? Ну, какова природа козлов? If you give him, he always eat. То есть, что бы вы ни дали, он все ест. Коза. Prasad? You know goat, Goat nature, if you feed him fully, if I feed you fully and if I give you more food, will you eat? То есть, например, если я вас накормлю, а потом еще предложу, что вы будете есть еще, вы уже полностью насыщены. So what happened? Just look. И что произошло, послушайте. One father has 2 sons. У That одного father has a отца lot of property. было 2 сыновей и очень большое имущество. So which son is intellectual? In order to test both of them, the father bring us goat. И отец решил проверить, кто из них более
благоразумен. Для этого он привел туда козла. And he says, I will test both of you one by one. И он сказал, я проверю, испытаю вас обоих, одного за другим. You have to feed him such manner and then bring me here. He should not eat. Сказал, вы Should должны, not feel any more eat. вы должны его At least few hours. насытить таким образом, чтобы затем вы привели его ко мне, и он уже не испытывал никакого голода, желания есть. So first son, he bring that goat, took it in the grass field, feed. И первый сын отвел этого козла на пастбище, где он ел траву все это время. Пас. And end of the day he felt, oh, his belly really tight, so he will not eat anymore. So let me bring him to my father. И он подумал, что все, он, похоже, уже полностью насытил, набил свой желудок, и теперь я могу привести его к отцу. As soon as he bring the goat in front of father gave him grass and the goat again start to eat. Но отец тут же предложил этому козлу травку, и тот стал ее жевать. Then father say, you are not qualified. И отец The next, сказал, нет, ты не настолько разумен. the next son, И наступил очередь другого сына. he bring him to the field. Он привел его также на пастбище. And whenever goat want to eat grass, he beat him so much. Но каждый раз, когда этот козел хотел пощипать травку, он начинал его бить. So much beating. Очень сильно. So finally goat become fearful to eat grass. И в конечном счете этот козел уже боялся щипать траву. So when he become fearful, that goat become fearful to eat grass, then he took him to the father. И вот когда над ним уже возобладал этот страх, он привел его в таком состоянии к отцу. So father bringing grass, goat looking to him. Отец подал ему траву, но этот козел со страхом посмотрел на него. So our mind likes that goat. То есть вот наш ум подобен этому козлу. We have to beat. Поэтому мы должны бить его, To beat our mind. бить свой ум. Don't do that. Не делай этого. Don't do Не that. делай этого. Then one day you can see our тогда- mind is stable. И тогда вы увидите, что в какой-то определенный момент ум успокоится. That is human intelligence. Вот в этом состоит человеческий разум. Actually, we have human form, human intelligence we have, but mind, nature, animal nature. Итак, у нас есть человеческая форма, человеческий разум, но у ума очень неспокойная природа. Therefore, all the places, if we look the Vaishnava literature, then we can see all the teacher or previous teacher says is control your mind, Поэтому, make your mind pure. если вы обратитесь ко всем наставлениям всех вайшнавов, они все подчеркивают важность успокоения, умиротворения ума и чистоты ума, So, очищения ума. whenever our mind goes jumping here and there, just pray to spiritual master, Поэтому- pray to our lineage, again and again, Поэтому, когда вы чувствуете, что ваш ум ходит из-под контроля и мечется And то keep- там, то сям, keep обратитесь endeavor to с chant. молитвой к своему духовному учителю или к цепи ученической преемственности no gossiping, и продолжайте пытаться воспевать Then you can see и воздерживаться the mind от пустословия. И вы постепенно увидите, как ум успокоится. like goat changes nature. Подобно тому, как изменилась природа этого If you can козла, fearful to eat grass, который в конечном счете same уже way боялся mind есть should be траву. fearful to jump here and there. Таким же Always образом ум будет бояться метаться Vrindavan, туда. Radha Krishna. Он будет сосредоточен на Вриндаване и Радхи. Then you can be blissful. И таким образом вы достигнете блаженства. Then you can establish the nature of your soul. Таким образом вы утвердитесь в природе своей This души. is called dharma. И это называется подлинная дхарма, подлинная религия. Please practice this dharma. Поэтому, пожалуйста, практикуйте эту дхарму, эту религию. Such Воспевайте understanding what I Харе explained. Кришна Махаматрус And с make пониманием, yourself которое blissful. я поделился с вами.
love, и пребывайте в блаженстве, peaceful, любви и мире, peaceful, only peaceful. только в исключительном мире. Thank you very much. Спасибо вам Now, огромное. Сейчас, пожалуйста, выступление. Damodari will Дамодари исполнит. what program? Hey, what? Only dance? Это только программа включается в этом вокале, да? Where is this actually instrument? Есть какой-то сопровождающий инструмент. What is the instrument? Song, huh? Есть какая-то песня. It's Volsaka. Sapriya has something, record. The bring him, call her. Тогда надо She told me 3:30 should stop. Хоть позвонить. I can call. So any question? Может быть, есть какие-то у кого-то вопросы? Есть вопрос. А вот ситки делятся на 3 вида. Дикие ситки, то это квап. А остается обычным существом только садханы ситки и крипы ситки. А в чем там принципиальная разница? То есть 2 разных порядка становятся. То есть все слышали вопрос, да? То есть ситхи делятся на Ну, 3 вида. три вида. Не те ситхи, да? Это вечно освобожденные души. А обычно 2 варианта. А в чем принципиальная А еще есть крипа ситхи, то есть достигшие освобождения по милости. И садханы ситки. И садхана ситхи, то есть те, кто достигли совершенства для освобождения благодаря духовной практике. Ну, I'm just to them. И в чем принципиальное там различие? His question is, there are 3 types of siddhis. Nitya siddhis, Kripa siddhis, and sadhana siddhis. What is the difference? No. Nitya Siddhi, Kripa Siddhi, the blessings. Yeah. Do you like I am a really bad person, but you are very good, a very exalted person. Например, я плохой человек, а вы очень возвышенный человек. You pray to Lord, you pray to Lord. И вы молитесь Господу обо мне. I have perfection. И таким образом я могу достичь совершенства. This is Kripa Siddhi. Вот это называется крипа ситхи, совершенство благодаря благословению. Eternal. Ситхи означает вечный. Kripa Nitya means eternal. А нити означает вечный. From the birth of Prabhupada is Siddhi, like perfection. Like I can hear you speaking. like Sukadeva Goswami. Это как, например, Шукадев Госвами. Это вечно освобожденная душа. Нитья ситха. And Sadhan Siddha, you and all. А садхана ситхи это все вы. How much sincerely you will practice, То есть насколько искренне you вы have perfection. практикуете, настолько вы достигаете этого совершенства. Come. Пожалуйста. Пожалуйста. Oh, where is the